Так, по поводу теперь МТЗ. Так, бардак у меня здесь небольшой. Короче, рабочая обстановка. Вот, кстати, насос я сделал. Ну что-то. Двигатель с водяной станции. Но не мощный такой. И инша 10. Резиновой муфтой соединен. Солярку качаю. Качает вообще изумительно. 220. Да что ты, ё-моё, чего не фокусирует-то? Замерз, что ли? В общем, короче, по поводу головки. Вот у меня МТЗ головка. Это под ремонт. Седла выработаны. Головка еще хорошая. Нигде не треснутая, ровная. Все, хочу ее шлифовать. И мне нужно зинковать седла. Если я их прозинкую, клапана утонут. Сильно утонут родные клапана. Вот эти вот рабочие клапана стояли. Они сильно утонут. И я их сюда хочу поставить СМДовские клапана. С комбайном. Двигатель с комбайном. СМД. Короче, вот она. Будут меняться здесь направляющие. Перепрессовываться, зинковаться седла и клапана. Вот такая вот. Может быть, у кого-то есть ненужные клапана. Или так, может, что у кого завалялись с СМД комплект. Пишите. Договоримся. Вот такая вот. Может, есть клапана БУ, но в хорошем состоянии СМД. Я уже головку делал себе, я показывал. Видео у меня есть, я показывал. Головку я делал. Но я ставил там, зинковал, все, ставил родные клапана МТЗовские. Ну, короче, мне вообще нравится. Сделал я вообще, я полностью капитал головки сделал. И вообще классно работает головка, нареканий никаких нету. И хочу тоже это отремонтировать. И охота просто как экспериментально сделать СМДовские клапана. Немного увеличенные клапана. Вот так вот.